мне сейчас кинешь опять заявку что стрим, с тобой. Может быть, это только для тебя вид, что ну, у меня черный экран. Ну тогда я понимаю, да, и так и буду, но просто в чем прикол, что я, я не бачу тебя. Ты, ты. ты не бачишь меня. Ну и чем? Ну, типа. В чем прикол, если мы не бачим друг друга? Не знаю. Ну, сейчас, ладно. Просто сейчас буду повторять. У меня жутко повторялось, когда на стриме был. Мне неудобно так гулять. Mm. Это Сейчас из тебя, потому что Сани сейчас все нормально. Если я играю с Саней, то... Ну что, и повторяется. Давай, встречаемся в... Там, закрывающий короче, класс Д. Заду. А, так это пустые серверы. Камон. Два класса, класса Д. Куда ты зашел? Я отключусь, теперь. А зачем? Ну, ты ж типа, ну, ладно, вот. А шо? Я все ничего. Ну вчера стрим был и так. Интересно, а пища будет даваться одному человеку? Ну а, а, ну да. Не, можно будет и поделить. Mm. Ну вон и можно нажать на ТБ и на ТБ подписаться. Котик СК-47, привет! я уже зашел за ученых. Я единый в научном отделе на моем сервере. И у меня столько классов дается жесть. ⁇ -мо ⁇ я же зашел уже на другие серверы. Почему ты заходишь сам, если я тебе что зашел? Дофигище да классов Д, ты уверен? Ну, шесть штук. Назик, три. Ну ладно, шесть, да, уже. Ну и шо, Назик, у меня там было их десять. как всегда, я к тебе заходим. не знаю, кошак, я не знаю, что пойду. Назик, там сервер 37 людей, в тебе 28. Не, не понял. Но, может, я уже не на то сервер зашел. Я его потерял. Сколько тут их? Класса, И что, что то хоррор. Я не знаю, че я пойду, кошак. Зачем mm. ты за класс Д зашел? Кто я? Да. У меня просто только мы загружаются. Я даже сейчас еще никого не выбрал. Тут пять классов Д. Ничего что, ну зато тут все. Я, мла... Я исследователь. наш. Максим, пора. Блин, прикольный такой фонарь, на плече у нас. Да. Тут вы побеги. Ну тут ядерный взрыв Не, я это вижу. Выберите. Спасибо, Максим. Ой, блин. Спасибо. Спасибо. Расстреливают! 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 Расстрелив. Сюда, с высоты Мама, нам сейчас нужно высунуть, чтобы взять время, чтобы чтобы спекон э, высунулся. Спасибо, Максим. С кем? На, выходь! На, выходь! Назик, на, выход! На, на выход. Вот, у тебя дракончик. Драк, драк, а кто еще я? Да был какой-то лысый. Я знаю, был лысый. Вот уже стажеры. стажер. Играли, стажер, ты играешь стажер с целью. Я же исследователь. Ой, младший исследователь. Знай, стажер это еще начальный. Mm -hmm. А точно. Так. Угу. Mm Буклер -hmm. mm -hmm. типа да, игрушки Эрика. Игрушки Дерика? Ой, Дерика, Эрика. Да. 2 Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Десять классов Д. Угу. Давай я тоже поведу. Это какой-то рынок рабов. Ты идешь со мной? вражеский oh, охумлендер кавел Повел, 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 давай иду за собой да okay. игрушка эрика да игрушка эрика Вот это, вот это, вот это.

Эрика, О, там еще один вражеский. Сюда, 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 сюда. Сейчас я заведу игрушку Эрика. Ну, цены и капсула, да. Ну да. Так все, мы не хабелы. Давай то раз заводи, заводи. видит ну класс сюда уже мы будем жизнь. сегодня мою прикольную играть или нет я не знаю максим я не знаю возможно чем ты туда идешь, нафиг я же уже ухожу? реальная жизнь Здравствуйте, да, здравствуйте. Так. Зачем ты сюда зашел? Не знаю, просто изучаю. Угу. А куда ты ходишь, Надя? Пришла класса Д. Ну ладно, иди изучай, как всегда. Опа! кто это тут? Кто это тут так и пытается сбежать? А выделенный классный? Да? да, якс. Ну ладно. Ну типа, над ним уже что-то провод. Проводили или проводят? Так, выделенный. Ну все, у меня тоже есть. буду жить с Xbox. Понятно, но я уже выйду. Как дела? Нормально. Так мне задание, как член научного диапазона проверить тест на Спи 999 Sultan, um próximo tipo que вплить почему он не... некоторыми цели проводить опытом вот почему ну, все чувак я над ним опытом не можу проводить его тупо не сбывает я сзади да да ну просто Нехай він туда зайде Ему нифига не будет. Ему игрушка Эрика нифига не сделала, стул нифига не сделал, ванна там ничего не сделала. А ты, а ты смотришь на их этот... На что? Ну, на это, насколько опасен SCP-SCP. Ну, типа. Ігрушка Эрика, типа його не вбила, Назик, ты. Ти... Чомчу? Mm. Ну ладно, ну сейф, да, ну. вони його не убьют, но ну, ігрушка Эрика його вообще не вбив. Mm. Як тут руки? Тут вообще можно руки підняти? Папа. Ну, сюда, и ты. Вот, чувак, вот если ты сейчас не сдохнешь, там Давай, заходи туда. Ну, заходи. Боже, ты чувак, не хочет туда заходить. А, я понял, что ты его ведешь. КСП-183, да? Да, блин, сюда заходить не хочет. Именно чей было она? За нишо, причем. Я на ней дивился, И Она просто на них было. Боже мой! Что у нас за охрана? Тут ходят эти. Повстанцы хаоса они их не трогают. Назик. команда у нас нормальная охрана. Да, он и ходит, ну типа... Ну что же ходили, все рубылы за повстанцем, ну типа. Офигеть не, на чего черехо? А вс, обычный класс Д. Самый обыкновенный. Его точно должно быть. Настя Д. Т. Я в СП-999. Угу. Нормально у нас охрана, что я иду просто за мной. Стики охранника бежит. Все же очень важный опыт. до статуи. А, нет, до да игрушки Эрика. А как тесты проводить, интересно? Как тесты? Что, врать? Да. Что, врать? Играет. Да. Членом научной службы, проведите три, трех тестов. Он бегает от игрушки Эрика просто. Цей класс, СД. Да, пусть я сейчас пойду. Проводить тест на засыпи Можно, можно? Э, уже пойти в мою игру мне. <laughs> Максим. Знаєш, цей клас Дэп пишет хелп. Mm. Я куда игрушки Эрикат вью пишу хелп. Тут стільки охрани подбегалась. Тупо чотири чоловіка із охрани подбегались. Починають mm. вистріли, один обігає. А три остаются, второй убегает, два остаются. Полевой агент. Все, и еще там старший кто-то уходит. Полевой агент стоит. Че? А как он дверь открыл, типа, класс Липон, А кто открыл? А, я понял, это я открыл. Полевой агент. Он хочет, чтобы исчезнет. Сюда быстрейше. Ты сюда бедаешь, молодой человек. Ой, игрушка Эрика сейчас пойдет. Все, пошли, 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 пошли. Идем до статуи. Я как раз только что тест провел. Давай, раз второй сразу будет. Заходи. Все, чувак. Лучше к нам не, повора... не поворачивайся, Все, теперь за мной, Тарас. Да я знаю, куда идти. Ой. О, слышал, его было, его убило. Все, его убило, его убило. Слышу, тельца. Так, я отмечу, что я провел еще один эксперимент. Все. Один из трех тестов я уже сделал. Я тоже. Максим, тебе восемь лет. И Что? Окей. Тебе восемь лет, окей. Идем до цех, до класса Д. Куда сейчас пойдем их? Давай поведем их к СП. Давай ноль семьдесят, девять. Окей, ну встречаемся в том зале. До mm -hmm. класс Д. Ой, тут побег устраивают у нас. А ты это нафиг. А нет, то uh... я уже тут okay, Мне где сколько, Максим? Ну не скажу. Я сейчас щас... забаня, то чего... не хочу. Mm. А Тогда я... Блин, ветеран класс Д. Есть обычный класс Д, я нифига не знаю, Погоди. Они все подбегали. Не, не. Ладно. Не. Я бы... Бр... А, все уже взяла, погоди. Давай подожди. Все, все, блин. Все, все, погнал, смотри. Я взял Я его выбрал и тоже. Ты не видишь, что у него зеленое имя, Назик? Я вижу. Короче, пришло и то, и не хочет, ты твой. Ну, 79 это уже там вроде Эвклид, а это уже такой не Ну так статуя тоже Эвклид. Так, я сейчас что ты отмечаешь? Что ты отмечаешь? что ты Что ты Отмечаю, типа, что я там взял класс Дэш, и за мной идут сотрудники службы безопасности. Азик, еще выберите, авторизуйте желаемое количество персонала класса Д. Попросите сотрудников, как ты это отмечаешь? Так. Азик, тут тики... попросите сотрудников отдела безопасности провожать вас, прежде чем выйти в камеру. И ты все отмечаешь, что они за тобой идут? Это даже Назик не близко. Что ты говоришь? Телеграм есть? Есть. Да ты уже ушел, Надик. А ну ты же. Игрушка Эрика. Я шучу. на ID D-079. Сейчас. Нам надо дойти до С-9599, в сектор... Ага, идем в сектор 3. 67. Номер 2. Чумной докер. Пошли. Фуу. Давай. У-о-о, -о -о, расстреливай. А ч мы не расстреливаем? Че мы не хотят расстрелять? Ч? Все, его закрыли. О! Смотрим. Смотрим на кайф. На кайф. Okay. Ну все, сейчас мы ну, все лаборатории будут зомбаки купить. Yes. да его еще не выпустили, он тут стоит, блин, палит дверью. Боже, ну что за охранники, дурачки, ну просто выпустили его. Ай, мы еще и охранник был. Да нет, я сейчас не хочу уже, конечно, гулять. Сейчас подождите, я приду. Короче, везерадбони, ну, ку, я тут mm. привет. Ты под конец стрима зашёл, я уже хотел заканчивать. Можно с тобой, не, я уже буду заканчивать. Можешь подписаться, чтобы э, потом зайти на стрим следующий. Сорян. 15-16, следующий стрим будет. Окей, спасибо. Окей, все, давайте. Пойдем. Всем пока. До новых встреч.